изложить и все рассказать. Мой рассказ вам будет про качество жизни. Основная проблема, которую я вижу в нашем городе, это я также еще недавно был также молод как вы и передо мной также стояла перспектива, куда ты уехать или остаться в нашем городе. Я пробовал уезжать и оставался, потом опять уезжал, потом оставался. Я сейчас работаю в турфирме, фирме, часто бываю за границей. Был практически везде, был в Украине. И, вы знаете, я начал любить свой город больше, чем любой другой, который я видел. Есть такие вещи, которые мы не ценим. Я хотел бы вам рассказать о том, что я ценил больше всего в своей жизни. Это качество жизни. Качество жизни – это то, как вы себя чувствуете в каждую минуту. Я вот смотрю на нашу, она получает кайф от того, что она делает. Она работа училась в Швейцарии, это вершина всего, что можно представить там. Но ну, любой хорошо учащийся человек, он скажет, о, швейцарский вуз, это просто вот вершина того, что можно получить. Но она получает удовольствие от того, что делает. Я хочу, чтобы вы получали тоже удовольствие от того, что вы будете делать. Вот. Но вернемся назад к вопросу, то, что люди уезжают за границу. Люди уезжают не только за границу, люди уезжают в большие города, э, в другие города, меняют место жительства. Я бы хотел, чтобы вы мне сказали. Может быть, кто-то из вас хочет уехать, может быть, кто-то знает чью-то историю. Зачем уезжают люди? Зарабатывать деньги. Деньги, правильно. Самый, это самое первое, зачем едут другие люди. За деньгами. Э, зачем едут люди еще? Развиваться. Очень правильно. Развитие мы назовем учебу в развитии, в, в развитие, да? Я вот считаю, что это примерно плюс-минус одно и то же, да? Э, зачем еще уезжают люди? Я да, с вот я почему-то все это, ну, так подведу что это развитие. Давайте я вам предложу еще. Э, э, да. Э, уезжают люди там познать чего-то нового, да? Но они хотят наладить свою жизнь чаще всего. Они хотят, вот об этом люди не думают, люди, они на самом деле хотят увеличить качество жизни. Качество жизни ⁇ это возможность реализовать себя, заработать деньги, это быть ценным человеком, всем людям, которые вокруг вас находятся. Вот это все есть качество жизни. Качество жизни ⁇ это каждое утро просыпаться и идти на работу с улыбкой чтобы вас ничего по дороге не отвлекало. Например, есть такой момент, то, что многие люди, живя в больших городах, тратят час, полтора часа времени на то, чтобы просто доехать до своей работы. Вы представляете, какие цифры? Человек, который уехал в Киев, зарабатывает, как вы говорили на заправке или где-то продавцом, зарабатывает сумасшедшие деньги, 10 тысяч гривен, он 3 часа в день тратит на поездку на свое рабочее место. Умножаем на 5 дней, это 15 часов это больше, чем один рабочий день, но ну, это два рабочих дня, по сути, рабочий день это 8 часов, он из пяти дней два рабочих тратит на транспорт, который мог потратить на себя, научиться рисовать, программировать, он бы мог на эти два дня поехать на экскурсию куда-то и что-то узнать для себя новое. Я хотел сказать, что у меня очень много друзей, которые живут в больших городах. Но они бывают в музеях. Вот часто мне говорят, в Канатопе жить плохо, у нас нет театра, музея, выставки и так далее. Я им говорю, вы живете в Киеве, когда вы последний раз были в театре? А я был в театре за этот месяц там дважды. У меня есть возможность поехать в Сумы, есть возможность поехать в Киев, есть возможность, будучи на экскурсии, забежать в какой-то оперный театр там на полтора часа и увидеть их представление. Я живу здесь, в Конотопе, и я считаю, что я получаю огромное удовольствие от жизни. Давайте поговорим про первый вопрос. Про деньги. Все как-то воспринимают деньги через призму цифр. Ну, например, у нас э, сколько, сколько зарабатывают средний городовчане? 3200. 3200. Ну, у нас есть государственная статистика, она немножко другая и оказывается, что мы зарабатываем немножко больше. Ну, давайте говорим о 3200. Как вы думаете, сколько зарабатывает, ну, условно, средний немец? Ну так, слово. То же самое, только в евро. Нет, нет, нет. Вот. Нет, нет, нет. вот Самый, Примерно то же самое, только в евро. Но, э, я вам скажу, эта цифра немножко меньше, не 3 200. Там где-то 2500 евро. Может быть, в Франкфурте, финансовом центре Германии, может быть и да, если мы говорим о любом другом городе столице Берлин, там зарабатывают меньше. Суть в чем. Я сегодня был у вас в кафе, я смотрел, сколько стоит суп, борщ. Борщ стоит 5 гривен. У них кофе на заправке да. стоит 7 евро. Я вам просто э, вот это очень важный момент. Когда мы считаем их деньги, мы считаем их деньги по курсу. Но мы не, не понимаем, что они получают за эти деньги. Вы даже себе не представляете, сколько стоят у них услуги. Например, нам заказать сантехника, чтобы он пришел дома, что-то сремонтировал. Это нужно работать неделю на своей высокооплачиваемой работе, чтобы ему заплатить, чтобы он вас что-то поменял. Транспорт. У нас транспорт стоит 3 гривны и 10 центов. Если кому-нибудь сказать в мире, в бедном Таиланде то все будут смеяться, у них в два раза дороже стоит транспорт, потому что у нас это очень дешево. Более того, люди во всей Европе на данный момент, сейчас знаете, по какому поводу переживают, по поводу своего питания. Это очень важно. Они все едят продукты, те, которые по их меркам дешевые. Люди бедные ходят в Макдональдс, это у них считается самая дешевая еда. Богатые люди едят домашнюю курочку. Очень богатые. Все из нас едят дома домашнюю курочку. Потому что у нас есть бабушки, у нас это возможно купить на улице. И поверьте, если им рассказать, что вот в нашем городе транспорт стоит 3 копейки, услуги стоят 3 копейки, более того, добавьте сюда близость к озеру, близость к э, лесу, близость к каким-то ресурсам, то все скажут, о, у вас здесь рай. И я таких людей много встречал, которые действительно говорят, что у нас здесь рай. Но, что, отличает, что может разделять конкретно взятого вас как человека? И вот это вот ощущение вас же, но ну, чтобы вы почувствовали себя в раю. Те же самые вещи, за которые мы уезжаем. Первое это деньги. Я вам что хочу сказать, деньги приходят тогда, когда вы будете очень хорошо делать ваше дело. Любое дело. Станьте сантехником, будете замечательно зарабатывать у нас в городе. Будете рисовать картины, поверьте, вас заберут с руками и ногами. Будете дизайнером интерьера, поверьте, вам тоже здесь работы хватит. Любому специалисту, который действительно очень хорошо делает свое дело, в нас в городе хватит денег для того, чтобы жить лучше, чем где-то. Условно, уехав за границу, вы не сможете претендовать быть там дизайнером, ну, лет 10 еще, да? пока вы язык, пока образование, клиентская база. И западное общество очень э, консервативное. Люди в кафе ходят по 200 лет, семьи в одну и ту же самую ходят в кафе. Например, в Бельгии пивоварня некоторые по 300, по 500 лет, и список клиентов по фамилии одни и те же, знаете, вот из года в год. И там крайне тяжело себя реализовать, там уже все сложилось. Да, там, в принципе, кажется комфортно, но чем там кажется комфортно? Там люди, действительно, говорила Маша, не бросают за собой мусор. То, чего нам не хватает, оказывается, мы сами в этом виноваты. У нас э, грязно. Без проблем. У нас тут 100 человек, поверьте. Мы сможем с вами изменить эту ситуацию там, за два съезда. Да? Пришли, у нас здесь есть представители, э, э, в том числе и властей, и сказали, вы знаете, вот у нас самая большая проблема, это мусорка. Да все власти скажут, громада вышла, попросила. Они будут только рады сделать то, что мы попросим. Но нам нужно четко... Сказать, какие моменты нам не нравятся в нашей жизни, самим делать так, чтобы так плохо не было, и требовать от тех людей, которые за это отвечают, и желательно от тех людей, которые вас и вас, чтобы это все было так. И так действительно можно жить очень хорошо. Вот, по поводу э, развития, вопрос развития очень тонкий, и каждый человек знает то, что ему нравится. Вы знаете, сейчас эра интернета, вы можете заниматься чем угодно. Вы можете заниматься компьютерным каким-то делом или проектированием ракеты через какие-то сообщества в интернете и вы сидите здесь и делаете часть работы, которая там координируется где-то в другом месте. Это все возможно делать здесь. Я уже молчу о маленьких вещах. Если человек хочет заниматься имиджем, он может э, открыть парикмахерскую или э, заняться открыть какое-то кафе и так далее. Да, вы скажете деньги и так далее, но мы видим массу людей и мы видим, что больше всего пользуются популярностью у нас в городе действительно хорошие вещи. Например, как э, заведение, которое нас сегодня смонтирует, Это э, вот, э, лабиринт. Я не подсматриваю, потому что я там сам часто бываю. Мне кажется, это очень хорошо. Почему? Потому что человек сделает действительно хорошо. Не просто кормит людей, да, а вот сделает классно, да, приятно ходить. Вот каждый из вас подумайте, что вы могли сделать такое, и у вас точно получится. Вот. Любите свой город, и я вас приглашаю на наш круглый стол, который будет у нас после этого всего, и э, мы с вами обсудим те проблемы, которые вам мешают жизнь. Если скажете деньги, может а я об этом поговорить. У нас здесь очень много работодателей бюджет на это мероприятие мы собрали за 20 минут э, личного разговора и вот как-то так. Всем спасибо большое, надеюсь, что я вам вложил какую-то мысль в голову, подумайте об этом и приходите к нам на круглый стол.